Привет, друзья! Готовлю сегодня классический мясной рулет под названием «Фальшивый заяц». Блюдо крайне простое, но очень долгое по приготовлению, ввиду того, что очень много времени выдержки. Первый долгий процесс– это обжаривание лука. Примерно занимает 40 минут, плюс 10 минут где-то примерно его нарезка. А кому интересно, маленькое видео про лук, подсказка будет вот здесь, вот сейчас. А вес всех продуктов, необходимых для этого рецепта, смотрите в описании. И теперь лук, фарш. Фарш можете использовать любой. Когда задают вопрос в комментариях, а можно я буду использовать вместо говяжьего свиной фарш? Можно. А кто вам запретит? В любом случае, на вкус и цвет товарищей нет, и кулинария– это творчество. Не забывайте про это. Мука, соль и специи. Из специй я использую немного мускатного ореха, немного гвоздики, немного красного перца остренького, чтобы было более ароматно. И одно куриное яйцо. И теперь это все надо перемешать, а после, для того, чтобы мука набрала в себя влагу, на 2 часа оставляем в холодильнике, можно на ночь. Фальшивый заяц– блюдо немецкой прусской кухни, приготовленное из фарша с хлебом или картофелем, луком и яйцом. Форма фальшивого зайца бывает разной, в виде рулета, батона, запеканки или котлет брусков без панировки. Блюдо возникло во второй половине XVIII века и получило распространение во многих странах Восточной Европы, пограничных или близких с Германией, в Польше, Чехии, Финляндии, Прибалтике. По одной версии происхождения названия, перевод с немецкого, где слово «фальшивый» употреблено в значении «искусственный», а слово «заяц» использовано как символ дичи. Фальшивый заяц – блюдо третьего и четвертого сословий, не имевших права на отстрел и еду дичи, а потому вынужденных заменять ее искусственно создаваемыми блюдами. По другой версии блюдо изобретено немецким трактирщиком, у которого заехавший дворянин потребовал подать зайца к столу, и трактирщику не осталось другого выхода, как изобретать что-то из имеющихся продуктов. Вторую жизнь блюдо приобрело в годы после Второй мировой войны. Хозяйки, невзирая на дефицит продуктов, старались подать на стол интересное и вкусное блюдо. После блюдо приобрело множество вариантов, в том числе не всегда близких к оригиналу вегетарианских. В классическом рецепте для начинки используются цельные куриные яйца с добавлением небольшого количества тертой моркови. Я же нарезаю большой пучок зеленого лука, немного укропа и вареные яйца. Смешиваю это все с мягким сливочным сыром. Тут такое дело. Снимаю этот рецепт я уже второй раз. Первый раз у меня рулет развалился, потому что я сделал слишком тонкий слой мяса, и лук порезал перьями. Мясо должно быть минимум 2 см толщиной, когда вы собираете рулет. И лук должен быть порублен как можно мельче. В этот раз, когда собирал рулет, я забыл включить камеру. Видео переснимать я уже просто не в состоянии. Снимаю его четвертый день подряд. Я вставлю кусочек старого видео, там будет чуть-чуть другой рулет, он с тонким слоем мяса, соответственно, с другим луком. Прошу меня понять и простить. Для того, чтобы быстро и красиво собрать рулет, я буду использовать пергамент. У меня вощеный. Если вы используете обычным, не забудьте смазать его растительным маслом. Теперь из фарша выкладываем квадратик на пергамент и распределяем. Толщина слоя примерно 1,5 см. И сверху выложите начинку. И теперь, аккуратненько приподнимая за край пергамента, формируем рулет.
Приподнимая за край пергамента, выкладываем его в противень и отправляем в духовку 50 минут 180 градусов. Итак, момент X. Разрезаю и смотрим, что получилось. Получилось нежное, сочное мясо. По итогу получилось чуть больше сантиметра запеченного мяса. В процессе приготовления оно уселось. Внутри нежная начинка. Я думаю, многие знают про салат с зеленым луком и яйцом. Это вкусно. Здесь фактически его печеная версия. И очень сочная. Приятного аппетита! Экспериментируйте у себя на кухне, радуйте себя и близким, а также делитесь своим мнением в комментариях и подписывайтесь. До новых встреч!